На дворе лето у всех в разгаре каникулы, а тут идут уроки. На столах куча учебников, в тетради исписанные страницы домашних заданий. Хором и поодиночке курсанты неустанно повторяют правила и стараются запомнить слова исключения великого, могучего и такого непростого русского языка. Нынешним летом люди разной возрастной и социальной группы, школьники, студенты, бизнесмены записались на интенсивные курсы русского. Каждый из них за два месяца стремился достичь своей цели. Многие школьники и студенты, имея начальную базу, решили усовершенствовать свои знания. Люди Люди взрослые и уже работающие пришли выучить русский язык. Он им необходим для развития бизнеса. В каждой группе, естественно, преподавалась грамматика и разговорная практика. Ребята молодцы, все присутствовали на занятиях, не пропускали. И я считаю, что хоть какой-то сдвиг, но у них есть. Интенсивный курс обучения при Российском центре науки и культуры предполагает два месяца занятий. Еженедельная нагрузка – 20 часов. Лекции, практика чтения, письмо, аудирование. Для тех, кто собирается поступать в ВУЗы России, это минимум. Программа, которая поможет сдать экзамены и освоиться в другой стране. Курсы начались 13 июня. Наша группа по программе обучения рассчитана на средний уровень знаний. Мы изучаем грамматику и речевые навыки. Я поступила в Рудевен в Москве, буду учиться на факультете экологии. Мне очень нужно хорошо знать русский, поэтому я здесь. По окончании обучения студентам, освоившим программу и сдавшим экзамены, вручают дипломы. В такие дни разделить радость торжественного момента приходят родители и друзья. Это одна из традиций, а вторая праздничный концерт для зрителей и педагогов в исполнении выпускников, танцы и игра на музыкальных инструментах, национальный напева Монголии и обязательно финальная песня на русском языке. Она – наглядное подтверждение того, что великий и могучий, как и вся Россия, стал чуточку ближе, понятнее, а для кого-то и роднее. Аист Монголия.